Там у кордона костры и гитары течет своей жизнью за плотным туманом. Вспомни, как было, вспомни, как стало. Я был вольный сталкер, я помню так мало. Уже здесь среди вас он смотрит на мир из ваших глаз. В каждом зародилось зерно темноты. Может быть, он это я или ты? Монолитных прессов вас подвезли, и вот сегодня у нас такой мини-костер. Вот мы его обложили, и там что-то делают. Да. Так, Под ней? ёпта. Я хочу. Что с моей бутылкой Да, сделали? и чтобы разогреть воду. Нормально, лед поедим. Да нет. Чтобы вода была. У меня есть вода, бутылка. Да мне пофиг, теплый хотим. Да, мы хотим теплый. Ладно, накаливается быстро. Так, давайте железку мы поищем. Давайте погнали, пока Егор тут кипятит воду. Ёбана свет, у меня руки пошли. Да, с железками. Где я тебе их найду? Поймешь, что атмосфера. Железные бутылки нам нужны. Железные бутылки. Я это называл их бутылками, ну ладно. Так, что там, дыма не видно? Да он там маленький, прям чуть-чуть. У нас вот ненадолго этот снег прекратился, и опять пошел. Ну его не видеть, так снежинки мелкие. Где эти слетят? А? Есть скрепки? Что? Не, нету. Дома. Дома есть, но мало не решить взять. Вот две-три скрепки. Нам Мало. вообще нужно, чтобы закрыть. Там не Кирпич. разрешит. О, кирпич. Нужен. Так, погнали Вот там туда. нет железных, по-моему. Надо. Ну, посмотрим. Ой, блин. Опа, Уже одежда есть. чья-то. Из горы нет? Подожди. Чё это? Опа, офигенно. На нее можно сидеть или ноги ложить. Офигенно, берем. Берем. Одной хватит. Надо. Если что, из-за их Да. Она очень хрупкая, так и не ложить себе тяжело не надо. Ну да. А, Горим! мы же горим. Ёпта. О, я зеленый. Еще. Смотри, надо обжечь его. Кирпич? Да, Зачем? А как баня? да. Его засунем в этот. Палатку? Да. И он будет греть нам. Бутылку там где-то под низом проплавилась, наползло, что вода была льдом. Так бы вытекло. Ой, ёпта. Че, может еще подкинем, а? Нет, пока. Глаза. Была. Помню. Глаза. В палатке было теплее. Нет, потому что разогрели ее.
Нет, там сейчас так же, как на улице. Это понятно, что мы оттуда вот ушли. Империю. И ты поймешь, что от машин себя не спасешь. Там уже тут лед раздолбит. Ой, блин. Так. Да, тяжело. Пил? Я пытаюсь сделать огненную палочку. Чё? Палочку с огнем. Да. Сейчас покажу. А, факел. Да, типа такое. Последний огонь пускаем на худнее, как говорится, да? Да нет, вообще-то они тоже могут разжечь. Может, давайте еще Угли. подкинем. Да зачем? Всё, ждём. Надо пока О, этот... Прогревай кирпич. чем я сделал? Прогрев? Палкой. Да. Написали. Тик-ток. Ой, сейчас приду. А, глаза. Немного у тебя. Ой, куда ты? Еще и снег. Ты можешь в понедельник сюда прийти, да? Да. Ой, у меня рука горячая. На. Горячая. А, глаза. Еще подкинем. Не подкинем. А, кстати, надо подкидывать. Я же говорю, надо подкидывать. Да, не так аккуратно. Да. О, все, пошло дело, Здесь епта. пепел летает. А! У меня, по-моему, пепел, да? Да, это пепел. А Что богом ты он хочет. делаешь? Он хочет лед раскрошить. Сейчас будет костом. Да, я тоже. А вам не кажется, что мы уже все так костром? Ой, кто на нее наступил? Вот это вообще не понятно. Так, давайте быстренько подложим, пока я там из этого разделал ее нормально. На нее может что-то горячее ложить. Прости дерево, но нам надо. Егор, на нее может что-то горячее ложить. Она расплавится. Нет. Ну не настолько горячее. Так, это, по-моему, мокрая, да? Да, она мокрая, она оторвалась. Сейчас мы ее огоньком стерилизуем и хоть Ячик, вот, по-моему, это нормальная, да, Драгон? Драгон, это нормально? Да. Типа сухая? Подкидывай. Ой, типа офигенно так, как? Ты задолбаешь. Кстати, это сушка. Сушка. Смотри, А, да, это сушка. ложим сюда мокрое. Да, оно становится сухим. Да. Ну, Это на либо... углях надо делать. Ну, либо сгорает. Это уже как На повезет. углях надо делать. Это здесь угли. У нас тут веточки есть, мы его будем Вот так подкидывать. вот греть. правильно. А она работает? Это что такое черное? Это грибы? Это сын. Осуждаю тебя. Там дождь. Да нет, другой сын, настоящий родной. Но все равно Не осуждаю. кишечный. Иди в баню. Но это тут понятно, по-моему, мокрое. Влажно. Без разницы. Это коптилка у нас такая. Коптильня. Коптить? Рыбу коптить. Оно, по-моему, умерло. Есть суши. Суша? Нет, Слушай. сушильня. Ну, может быть, Вот так вот Сушилка делаем. коптилка. но оно уже почти мертвое. Может, нормально сделаем, а? Чтоб огонь был. Убери, а. Убери. А, она проплавилась здесь. Вот здесь. Да. Ах.
там еще, в Когда принципе, есть. проплавится, и вообще будет всё плохо. Ой, да. Мы сейчас делаем тут империю. Но сейчас прожгется. Это чтоб на углях коптить. Не подливай. Он в этот пытается, но не попадает. Короче, вот это на углях только используем, потому что она Но оно прожигается. проплавилась уже. Да, проплавляется. Мне совсем ноги отмерзли. Я пальцы не чувствую. Все, давайте покрупнее дровишки этого. Ну вот. Ну да, уже надо. Ну, опыт получили небольшой. Это опыт. Да. Как в играх, что ли? Нам нужна вода. На всякий случай. Да У не, меня Янка есть же вода. вот тут же. Ну то есть если засушить. А, ну все Надо, равно есть. короче, Гляньте, завтра... вокруг земля уже сухая. Ну, офигенно. короче, завтра покупаешь ты 2-литровую Дурак, что ли? что-то 2-литровое. У меня что, Самое деньги есть? дешевое. Чтобы туда воду Не, наливать. нам мне чем после школы питаться? Скоро день рождения. Вообще-то он через 2 недели. А, Начнем с нет, этого. не так, Через да. неделю, ладно. Полторы. Нет, Полторы. все, надо начать Через прогревать. А, она не День ёбнется? рождения. Кирпич надо Полторы начать недели где-то. прогреваем кирпич. Начинаем. Он не навернется. Ну, если Тебе не- нормально, не? У тебя колючку. Бери. Да ничего, сгорит и не будет. Ты сам сгоришь сейчас. Так у него мокрые ноги. Слушай, а за этот по YouTube по шапке даст? Не должен. Я ем, Ну, как за то, что ты такие опасные трюки делаешь. Ютуб? Да. Как машину с людьми это горело, я видел. На ютубе. Там. Ну, оно не должно сгореть, Так, ну, потому что это не- сверху огонь. Хоть он, сверху, по-моему, самый хороший огонь, да? Или снизу? Да, самый хороший. Но он, по-моему, не должен перейти, так как его там мало. Вообще На спиртовке самый... Я носки намочить, их нагреть, на ноги надеть, вот так вот. И парилку для ног. Вообще Папа, кайф. ты куда на эти идешь? Я на них не знаю, я дебил. Ну ничего. Мокрая, нормально? Нормально, да? Даже мокрые кидаем. А, ну они типа Они нормально. жару потом давать будут. Они не дают жару, они наоборот очень хотят. Нет, они дают жару, когда разогреются, начнут гореть. Все, не подкидываем. Да что ты сукушка, Ну, я как оставлю. кирпичи? Берешь вот так вот его и прям ложишь в костер. Я хочу себе палочку огненную сделать. Как? Бери нормальную палку, если хочешь факел. Я не хочу факел, я просто хочу. Это факел. Мазафакел? Мазафакел. Так, надо чистить. Факел. Это, кстати, подписчики, вы такое в домашних условиях не повторяете. Мазафакел. Не домашнее, это не дом. Ну, просто в условиях не повторяйте, а то он может зажечь, и мы-то специально сделали вот так вот. Мазафакел? Так. Нет, ты горишь. Я? Как огонь. Я горю, а ты горишь, как огонь. Это паранойя, брат. Это паранойя, брат. Ой, я знаю что, я придумал сушилку для своих башмачков. Нифига себе. Нормально. Я пытаюсь сделать огненную палку. Чтоб было. О, пошло, по-моему, пошло. Да. Надо здесь прокопать. Янчик, думаю, у нас уже вкусный. Надо вот здесь тропинку прокопать. Готовим вкусный ужин. Так, готовим вкусный ужин. Нормально. Загорелся. Да я же говорю, сгорит. Трубы. Я ноги отогреваю. Я палку отогреваю. А мне... Ой, бля. Давайте. На ней можно что-то жарить. На лопате? Да. Ну что-то на нее металлическое помыть. Да. Чайник сюда. И пару чайных пакетиков и сахарку. И живи здесь, да? Да. Ну или стейк. О, блядь, на меня все дует. Давайте Джаз. вот так вот. Все, подкидывайте. Джаз давайте. дует. О, Ну так убери нахрен эту лопату. Я подкинуть не могу.
Она накалится сейчас, там внутри прожгет твою эту палку и нахуй пиздец. в Так гондон. оно... Блядь, точно. Знаешь, как Так. ложи? Да стой. Ложи это палкой кверху. Палки давайте ложите, дебилы. А дебил Я свой? здесь хочу прокопать. Я хочу, чтобы у нас костер хотя бы дожил. Хотя бы 15 минут. Сейчас домой. Я? Да. Что, пошло? Ну да, уже. Давно. Ой, Я пошел везде ушел самому. ой, ёпта, я что-то вдохнул резко. По-моему, я себе 10 лет жизни угробил. А нехуй курить. Я не курю. Смотри, курить. Я случайно, он на меня подул, я такой, ни хрена себе, не успел среагировать. Осуждаю. Молодец, успел, среагировал. Не успел. Я потом резко такой, Ну, тушим землей. Тогда земли у нас много. ну или постым. Земли у нас дохуя. Так, нужно так делать, чтобы на кирпич еще огонь шел. Прям в кирпич. Я хочу сделать огненную палку. А я Чтоб хочу, по- чтоб по- дать. Я хочу тебя с каждым днем все больше узнать. Мне с каждым днем все больше. Ой, Труднее сделать. я паровоз. Ой, если Я паровоз, курнул, ну вроде не навоз. Интишка дунул паровоз. А ну, Даже сюда камень Чун. иди, мать. Заебись. надо сюда. Это обрезаешь? Я это пикаю. Егор, А, надо... Вот здесь, где я сейчас прокопаю, камнями обложить. Ты, по-моему, сейчас загоришься. да не загорюсь, я ж парюсь. Ты пари. Я Париж. Долем звезды, Надо, чтоб цари кирпич- люля. Надо потом здесь обложить камнями. А, палка горит. Идите в домик, дайте мне против. В смысле в домик? Мы Надо его в домике респиратор оставили. дайте мне. Где он? Он там же, наверное. Там в противогазе все. Но оно не горит. На тебе противогаз. Я на респираторе. Кстати, противогаз лучше респиратора, он пыль... Ой, глаза это не дает. Ай, блин. Ну ладно, А, оно горит. теперь у меня кайф. Именно тогда, когда у меня в глаз попал этот дым. Фу, фу, фу. Смотрите, Драгон в костре. Он ведьма. Это кто? Никита. Никого нет. Погнали. Что? Нет, Егор, здесь стоят. Кидаем? Да. Кидаем. Костер. Не-не-не, ты здесь. Смотри, я тебе палку оставил, ты ее можешь ломать и туда подкидывать. Иди, я сейчас приду. Кто? Я сейчас приду. А, ты? Мне Никита ищет. Иди давай. Мы Ладно. здесь посидим. Да. Ну слушай, 17 минут он, в принципе, еще уже горит. Даже больше. Я хочу тебе все больше всегда сказать, я тебя люблю. Я тебя нет. Да что это? Я нет. Ты- Не, если честно, я тебя люблю как друга. Ну как люблю? По-дружески. Я все больше начинаю сомневаться в твоей натуральности. Я тебя ща... Я сейчас лопату. Смотри, огненная палка. Ты сейчас сам станешь меня. Не. Да. Потом у меня огненная палка, я тебя подожгу. нахуй. А у меня огненная... Справедливо. У тебя, наверное, огненная очко. Да иди в баню, а. В баню не идут, в баню. В бане парятся. У нас нет бани. Будыщ. Я Вот сейчас так я твою жопу пору на фашистские флаги. О, горит. Ебать. Смотри. О, Мне нужны ноги.
Я осуждаю такое. Чё, давай дунем? Ага, куда дуть? Надо дрова подкладывать. Так вот, у меня палка, я ее подкладываю. Ее можно вот так вот сломать. Говняшек накидал. Мне сложно одной рукой. А тебя сейчас сломаю, бля, фраер. Нужны очки эти плавательные. У меня дома. А? Дома. Дома? Я не дома. Ты в домике, да? Я в домике. Аргумент. Смотри, а кто такие сурикашки? Шурикашки это щурикены. А, сюрикены придумали сурикашек, какашек. Ма, оно не выйдет. Что-то оно там вылетает. Сейчас горит нахрен. Ма, по-моему, мы слишком хорошо набросали, не А мне находишь? кажется, я слишком долго в них хожу уже. Что да, Да там. не, нормально, мы кирпич греем. Не забывай. Я не забываю, ну как бы, по-моему, оно уже там вылетает и сейчас горится. А мы в лесу. Кирпич не горит. Я имею в виду лес. Что? Лес. Лес? Да, он вылетает уже. О, тепло. Ой, ты что его привел? Так надо. Шантажировал? Нет. Задолбал орать. Я ему сказал, если он проговорится, ему хана. Ага. От нас всех вместе взятых и от его канала. Снимай его. Не снимай. Да ладно, у меня костер. Мне костер интересен. Все, Больше. на наше место. Можешь с нами чуток посидеть. Да. Обычно. У нас же техника безопасности есть. Вон речка не под... Ну, сухая, конечно, но покрыв. Камнями обложили. Все нормально. Все. Минимальная система безопасности Никита, есть. иди сюда. Всякое закапывать тебя будем. Там куда? Оно слишком большие. Они не влезают. Да пусть он разгорелся. Вот так, короче, залазим. Вот сюда вот ноги. Здесь сидим. Понял? Давай, залезай. Никит, я скоро банька готова будет. Скоро? Да. Да. Никита, Ресторатор. будешь с нами париться? Ресторатор, дай. Будешь с нами париться в баньке? Не, не доверяй. Скажи, у друга костер полили. Скажи, Егор в своем домике костер полился. Ага, я Да. тебе еще куплю. Ой, Я маме скажу, что ты полил. Дыма не чувствую. А давай скажем, что полил. А чё я-то? Не будет. Техника безопасности есть. И YouTube вырежешь. Я запикаю, Сань. Все, прогорают вот эти палки. Смотрите, еще камень. Где она? Давайте положите. Видел? Тоже Баля будет. Да не, я, ну, красивей. И чё? Ну туда, Ну туда, чуть подальше. вон, там провали. Я тропинку прокатываю. Хрен, Да горит. все, не надо. Помутящий. Надо засыпать вообще пеплом этим. О, голова закружилась. Тебе можешь респиратор дать? Все нормально. В обморок упасть от этого дыма. Я могу в обморок упасть от того, что я так дышу. Начнем с этого. Не надо. Я не курю. Да ты куришь больше, чем все мы с ним вместе. Я за ЗОЖ. Я нормальный, а вы наркоман. Я буду. Да, Гош, все равно рыкается через 10 лет. Начнешь бухать. Это через 10 лет. Начнем с этого. Да, и, во-первых, будущее не загадывай. Ты чё? Пока Ты эти чё? ей же не пизда. Чё, доктор Стрэндж, чтобы загадывать мое будущее?
Нет. Да, он до построить. Кира, он Чё? уже грязный. Внутри? Да. Это я в костре вот тут Да сидел. я его это, я... Это я делаю. Да я не хочу, я его больше не хочу поджечь. Я хочу, чтобы там вот эти вот, которые белые, они сломались, и вот эти вот, которые мы подкинули, они туда, они, чтобы они сверху были. То есть как кочерга, да? То есть когда? Мы, чтобы согреться, Да. мы немного их подожгли. Да, 2 штуки. Ну, Одну, половину. половину. А, ну да. Не, они сейчас Одну уже четверть. сгорели. Мы их подожгли с банальным способом. Как его? Нет, чё? Ну Да чё, не... тише разговаривай, на вас. Я даже дальше, что ли? Я когда выбегал, А. слышно. Да? Да. Ты что, слышал, как я ему о любви признавалась? Нет. А слышно, как вы говорите, Никита Блядь. говорит, что нас все слышно. Потише будьте. Ой, ёпта. Полголоса разговаривать. Ну не шепотом, так? прям, а полголоса. Так. Еще один. Вот так. Да, Никита, ой, Кидай в одну Никита, печь. ты где? Кидай в одну печь. Никита, ты сейчас грязный будешь. Иди, выходи, ноги обтирать. Весь в говне. Никита, можешь подогреть. Ноги обтирай вот здесь. Никита, обогревайся. Обресту. Никита, можешь обогреться, как в микроволновке. Здесь Он микроволновка. сейчас промоняет. Я тебе еще... Мама же меня обняла. Никита, постой. А, провоняется он? Ян, провоняется он? Ты, да? Да. Все, логично, брат за брата за основу взято. А из-за ветра все улетит. Нет. Ты все равно так сидишь. Ветер дует, зачем тут Никита, Ян, мне кажется, за ночь наметет. Ян, мне кажется, за ночь наметет. За ночь наметет. Ну там, вот столько. Не, меньше будет. Вот такой будет. Я тут еще немного погоды. Ты что, большую подкинул? Такую вот длинную, толстую, нормально, не? Уже идти. Нет, пусть будет. Мы еще выпивку притащить собирались. Да, мы сейчас скоро пойдем в магазин. У тебя Я, есть идея? я не брал. Я на Да хватит, я вчера На потратил. колонку пойдем. За водой. Ну, У меня есть, вы задрали уже. У меня есть, нам хватит, мы что-то ненадолго. Нет, мы будем здесь почти до вечера. Ну как бы уже, сколько? Как бы уже А ты 17:44. с собой? Как бы нам на час моей воды хватит. Никита, сможешь домой сбегать? 100 Нам на час моей воды хватит. А сколько сейчас? 17:44. 17:44 уже полшестого. Да. Я же говорю, на Что, час хватит моей воды. До 6. А, ну я до 8 планирую погулять. Мне мама разрешает на выходных. А сейчас суббота. Так что Ладно, еще Я мог воскресенье. вчера гулять, но вчера было... Я сегодня вчера как будто гулял теплее. ночью. Я вчера ночью ходил на рыбалку. Я знаешь, кого ловил? А топор откуда? Топор Это наш топор. нашли. добыли. Да. Скрафтили. Да, вот я сижу на верстаке, вон крышка от верстака. Скрафтили. Я сейчас я грею. Нахуй ты раздуваешь пепел? Весь белый. Я его раздуваю, чтобы он горел. Не надо. Когда прям потухнет, вот тогда раздувать надо. Когда горит, не надо. О, мои глаза. О, холодно. А может, Ну так, пробрало. Ну я же далеко. Так, ну вот, мы тут водичку кипятим. Это уже снимается на следующий день. Вот. Потому что у меня места на телефоне не хватило. Зараза. Оху нужно покупать. Ну, она 1000 стоит. У тебя я могу GoPro-шку найти за 400 рублей. Ну, что-то... я на Авито могу еще подешевле. Ну, на Авито все хрень. Да. Туда можно бушку купить. Ой, Я просто... Как вот говорят... а там вообще Подожди, нет. как говорят характеристики, как я выбрал GoPro-шку, и как говорят характеристики, она будет мне служить 10 лет. Дайте камень любой. Где я тебе его найду, блин? На
тебе наш кирпич? Да не кирпич, кирпич мы потом пустить будем. Давай я тебе дам. Ой, давай. Ладно, на, пожалуй, на этом буду заканчивать. Если вам понравилось видео, поставьте лайк, подпишитесь на канал. И помните, монолит вскоре вновь поприветствует вас. Адьо.